Вот с башкой вертит. Слушайте, а с ним точно все нормально? Мне кажется, ну нафиг эту арматуру, сразу молотком его. Костян, посмотри вот эту штуку там, где мы с тобой были, только вверх. Господи, он опять разбесился. Все, ребята, это полный конец. Да ты... Я почему? Окей. О, кстати, 12 выживших осталось, 12, а было 14. 11. Уже 11. Смотрите, ребята. Удину суть. 2 ПК уже кто-то этот подобрал. Уже 10. Да, уже 10. Убийца наш убийца. Нет, я под прицел попал! 8. 7. Я просто попал под прицел! Чел со скиллом более-менее в клеточку снизу. А кто живой? Кто живой? Фиолетовый. Я живой. Ну, Ахмед, ты один выживший остался. Из нашей троицы. Кто-то Ты быстрее подобрал. где? Да, я вижу, Пусти вижу. быстрее. Ахмед, ты должен выжить. Ахмед, грузин наш, армянин наш. Как в белую можно спрыгнуть? Прыгай, не умрешь. Понятно. Три. Детектив увид. Кстати, осталось трое. Два из них мирных жителя. Я пока по убийцам понаблюдаю. Он, кстати, жесткий. Это Человек-паук какой-то. Он к тебе идет. Он к тебе нож кинул. Вроде. Ты где? Ты живой? Нет, если честно, как я могу быть живым? Начинаю заново. Да блин, я хотел понаблюдать за ним. О, кстати, а помнишь, тебя на анархии Варден убил, а у тебя стак алмазов был? Вот, тут скин Вардена есть. Бить, убивать. Он сказал, он очень ненавидит Варденов. Ребята, если он увидит кого-то со скином Вардена, просто ливайте, бегите. Он сейчас такое включит. Ой, ребята, даже молоток не спасет. Да, началось. Делать, короче. Что Это полный капец. Ребята, я не знаю, что с ним делать. ядерка надо. Ахмед, как думаешь, что его сможет спасти? Ядерка. Чё он так заорал? Мне кажется, его сможет спасти пуля в лоб. Рано радуюсь. Надо было проораться. Ты ж, блядь. Беги! Друг друга убили!
хотел рано радоваться. Идите вы нахуй. Я просто не сдерживай. Ребята, А ты его с нами? больше не спасти. Да, он с нами в игре. Я знаю, кто убийца. Кто? Где он с обычным? Капец, ребят. Густим. А, Убийца солдат. ага. Так, кстати, уже осталось 4 выживших. Мне кажется, тут уже пуля в лоб не поможет. Ой, тут молоток даже не поможет. Тут поможет успокоительное. Давай кувалду. Да кувалда, она бесполезна тоже. Надо успокоительное. И 3 кувалды смешать сразу. Кирка. Успокоительное. Чтобы мне выпадало хотя бы раз в одну игру убить. Да пошли вы на. Я один остался в живых. Густим. Мне кажется, тут Сам. уже Нет! тут уже кастрация надо. Нет, это тоже без... Всем привет, ребята! И сегодня мы снимаем, как будем лечить костра. Йоу! Идите ебью. Да идите вы нахуй. Костер уже не тот. Господи, я представляю, я когда каждый раз захожу на Murder Mystery, начинается вот это. Я его, кстати, еле-еле на съемке уговорил. Ну, все, короче, мне надо отойти. Если что, я умер, потому что меня выбесило это все говно, и я спрыгнул. Труп можете найти в мусорке. Мне кажется, что кое-кто сейчас будет проорется, так сказать. Он реально... Густим. Давай. Я знаю, кто убийца. Она возле тебя, с серыми волосами вот это вот. Она что, убила? Да. А, походу реально костер ливнул, он обидел. А он тут в звонке, посмотри. Да. А. Так, ну очень интересно. Ладно, ребят, как мы выиграем, проиграем, это правильно. У нас будет еще один, и уже съемка будет подходить к концу. Вот, Да, Густим. В следующий раз какой режим мы будем снимать? оружие? Или ружье? Какой режим? А, режим? М? А я уже придумал такое. Может, на Нарте будем выживать все вместе? Это уже потом будет. А вот сейчас будет интересно. Мы будем делать зелье. О, погоди, сейчас будут взрывы. Взрывы. Нет, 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 нет. Детектив умер. Я уже придумал, какую рубрику будем, она и новая. Можно сказать просто обычное название. Ладно, мне, наверное, тоже пора. Ну, давай еще один раунд. Не, извини, мне уже, наверное, пора. И всем пока, я ухожу. Ну, смерть тоже уходит. Давай, удачи. Тебе тоже. Я пришел.
Костер у нас гусь Ахмед уходит. Он, Ой, он, ну его пускай. он этот на следующих съемках придет, наверное. Не знаю. Ну ладно. А ты чё? А я чё? А я ничего. А ты ничего. Понятно. Так, ребята, я пока буду искать лук, который сбросит. Странно звучит. А хотя мне нужно одно золото, и я просто... Надо найти еще это одно золото, которое не найдешь. Мне там кто-то смс кидает. Ребят, не обращайте внимания. Я во время не могу посмотреть, кто мне кидает. Это, наверное, гусь Ахмед. Прощайте за записки пишут, и он идеи, как вылечить этого. Я же потерялся. Все, ребята, там осталось чуть-чуть. Кстати, да, я временно вернулся. О, гусь Ахмед. Я временно вернулся. Густим, а завтра будут новые съемки? Да, они могут быть в любое время. Ясно. Если вы захотите, конечно. Ну, я завтра смогу. А ты что? Не знаю, нет, наверное. Ребята, я выхожу. Мне надо перейти на новый пати. Ну, вообще, перейти пати. Все, я прописал команду. Все, ребята, последняя катка. И мы заканчиваем. Я буду снимать новую рубрику. Которую еще только час придумал. А гусь Ахмед тут еще? Или он вышел из войны? Вышел? Угу. Угу. Ничего. Ну, ладно, я тоже, наверное, пойду. Меня зовут Долгходин. Давайте, пока, ребята. И помните, он меня в подвале держит, помогите! Ой, кто тебя там может звать в подвале? А ну, он вышел из дождя, тогда я один остался. Ну, ребята, так вот, я опять остался мирным, так как тут уже интересно. Мы будем заканчивать съемку. Всем спасибо за просмотр. Всем удачи. Пока. Штука раз. Ладно, ребята, я еще даже не монтировал первый ролик. Бомбардер 3. Но я сегодня пойду. Ладно, ребят.